последних 2 чиха было. А до этого раз 10 так чихнул. Будь здоров. Будь здоров. Ой, ты мой. Вот так какая реакция у нас после укольчика. То есть сбили температуру и там, ну, от сердечка еще какие-то 2 укольчика по вене и в ножку, чтобы сбить температуру. Антибиотик еще. Что ли? Все, отчихался. Ну и умничка. Ну все, приехали. Аж слюни во все стороны. Тихо. Ой, Тёма, господи, будь здоров. Щекотит носу, что ли? Микки, это боже ты. Ну, чихают прям как люди. Все что ли? Что такое? Что ж такое-то? Что ж такое-то? Позвони ей. Вот как будто на нас тут. Да вытирает. А ну можешь. Морду-то все начихал. А хоть игривый. Да прямо говорю. Ну что, ничего мутить. Микки, дай лапку. Да оставьте, дай ему, сейчас ему надо морду свою потерять, а не лапку. Пойти. Микки, с тобой все в порядке? Микки. Это не Микки. Нормальный взгляд.